Плынь танцевальная по Беларуси уже растеклась, ну, с такими хвалями, что нема, здаецца, куточка, где б не танчили к сотні гадоў тому. А у тым жа Гомелі, что кожную суботу, неделю збираюцца маладзёны, хто сталей, бы, и танчим те же самые развучим мясцовые танцы, але у тым ліку вось привозим нешта новенькое, бо завжды хочется нешта экзотичное. Przyjechaliśmy poprowadzić warsztaty polskich tańców. Pokazaliśmy tańce takie, które się tańczy w naszym regionie na Białostoczyźnie, czyli jabłoczko i oberka, który jest typowy dla Polski. Natomiast pokazaliśmy też oberka nie takiego, jak się tańczy w centralnej Polsce, tylko oberka takiego, jak się tańczy u nas na Podlasiu. Звичайно, якби наш крок, яким ми танцюємо більшість в полі, але ось у таким характері будемо робити раз і убаві, раз і убаві. Мы занимаемся белорусскими танцами в Минску довольно давно. Уже 5 годов мы навучаемся сами и вучим остальных. И тому такие места, где можно, скажем, то, чему мы научились, так это натанцеваться в волю, мы вельми любим и с задовольнением наведываем. Firstly, I started to play music, and after that, I started to dance dances and show how to dance, because this connection with music and dance is very strong. And if you dance without with music, you can lose some elements. It's true what it was created by simple people, and who that thing shows who you are. Я, наприклад, чоловік військовий, мені з дитинства це відомо, але я ніколи не танчу ці танці в вёсцы, як не дивно, я їх бачу, я їх чув, махчима. А потому що в городському осередку зрозуміло, що це потреба приходить до чоловіка. Будучи в інших країнах і танцюються інші танці, коли раптом ми починали слухати білоруську музику, адчуванне было вось яно, свое, наше, да? Таму нейкае такое невытлумачальнае абсолютно вот, задавальненне, ритм, гармонія, вось, і все гэта в комплексе танец даставляе вот такое великое задавальненне. Не ведаю, яно творчае, альбо яшчэ якое-небудзь, але гэта ёсць. Традиционные танцы дают так много разного человеку. И самое главное, они дают такое ощущение счастья, которое трудно словами передать. И еще многие хорошие вещи, социальные вещи, общение. Лет 12 назад мы провели один большой танцвечер, и мы пригласили коллег из Эстонии и из Литвы. И мы думали, ну что, не на 3 часа, а там ехать надо больше полдня туда-назад. Мы решили, сделаем танц-ночь. И так эта танц-ночь появилась. Потом переняли литовцы. Очень много они делают, больше нас сейчас эти танц-ночи. И так помаленьку это пошло. Ja myślę, że cała noc też za mało. Każda kapela chce się pokazać, każda kapela chce pograć, każda kapela chce też potańczyć. I no to jest krótko, godzina pograć, żeby godzinę to jest bardzo mało. Także noc tańców to jest, może wydaje się, że to jest długo. Nie, to nie jest długo, to jest za krótko. Taniec tradycyjny, jako sam taniec tradycyjny, jako taka rzecz oddzielna, to jest właśnie też między innymi umiejętność rozłożenia, tak jak maraton, ktoś biegnie maraton. Tak? On rozkłada swoje siły, nie tak jak sprinter, i koniec. Na scenie liczy się efekt. Ty wychodzisz, masz 4 minuty i ty przez 4 minuty masz pokazać to, co jest najlepsze.